오늘 말씀은 구역의 아름다움입니다. Шалом, шалом. Слово сегодня – красота округи. 우리가 밖에 나가면, 세상 속에 나가면 하나님의 참 축복과 능력을 모르도록 하는 게 너무 많아요. Когда мы выходим на улицу, очень часто бывает такое, что происходит многое того, что заставляет нас забывать о благословении Божьем. 우리가 살펴보면 하나님께서 엄청나게 많은 능력과 축복으로 우리에게 역사하신단 말입니다. А если мы взглянем повнимательнее, рассмотрим все, то мы увидим, как действует огромной силой Бог в нашей жизни. 오늘 여러분은 여러분이 살던 집에서 살고 오늘 교회로 오셨어요. Каждый живет в своем доме и пришел сегодня в церковь. 어디든지 간에 여러분이 머리를 눕히고 잠을 잔 곳에서 왔단 말이에요. То есть мы пришли с того места, где мы можем лечь, поспать, проснуться и прийти. 그곳은 하나님이 여러분에게 허락하셔서 살게 하신 아름다운 집이고 지역이고 구역인 것이죠. Это прекрасное место, это прекрасный дом, это прекрасный район, который Бог позволил вам. 우리는 그곳에서 하나님의 축복을 찾아내야 됩니다. И в этом месте нам необходимо обнаружить благословение Божье. 그래서 우리가 참된 축복과 부흥을 응답으로 누리기 위해서는 중요한 집중을 해야 됩니다. И для того, чтобы наслаждаться этим ответом благословения, место благословения, силы Божьей, нам необходимо быть сосредоточенными. 요즘 뭐 듣자 하니까 뭐 유튜브 돌아다니는 것도 많고 다락방 이상하고 뭐 어쩌고 저쩌고 많이 나옵니다. Сейчас есть очень много разной информации. В YouTube тоже очень разных нехороших информаций о Таракпан. 왜 이렇게 복잡한데 정 목사님은 흔들리지도 않고 그 말씀을 따라갑니까? Почему так много суеты вокруг, а пастор идет за словом, продолжает идти? 제가 이해하는 개념이니까 여러분도 동감하실 거예요. Потому что я понимаю суть, и я понимаю, что вы тоже это понимаете. 첫째 Так же. 다락방은 신학 공부를 제대로 한 목회자 1000명이 달라붙어 있습니다. В первую очередь нужно понимать, что 1000 пасторов Таракман – это пасторы, которые изучили теологию как положено. 신학 공부 7년을 해버리면요 2단이 되려도 될 수가 없어요. И если человек обучался теологии в течение 7 лет, даже если он захочет стать ересью, он не может им стать. 소수의 사람들이 있는데 그 사람은 공부를 못한 사람들이에요. Есть немногое количество людей, которые не могут учиться. 뿐만 아니라 Более того, 한 교단만이 아니라 수십 개의 교단에서 이 다락방 복음 운동에 참여했단 말이에요. и более того, в Таракман участвуют пасторы из многих деноминаций изначально. 이것은 그야말로 교회사에 없던 일이에요. Этого не было, такого не было в истории церкви. 두 번째, Второе. 영적 문제는 너무나도 다양해요. Духовная проблема очень многообразна. 우리가 정신병 이러면 디스오더 그래놓고 한 250가지 종류가 있어요. Мы говорим о психических также проблемах, и психических проблем более 그래 250. 다양하다 그래가지고 스펙트럼이라 그래요. И это называют спектром, потому что заболеваний очень много. 자, 우리 교회에 축복이 굴러 들어왔는데 우리 오은준이가 왔어요. К нам закатилось в нашу церковь благословение, и это благословение Ремнант О. Нджун. 우리 은준이는 자폐 스펙트럼이에요. И у него есть как раз-таки 우리가 보통 이해하는 자폐 그러면 조금 기본적으로 외골수적이고 자기만 알고 뭐 이렇게 하잖아요. у него есть симптомы аутизма. Когда мы говорим об аутизме, мы имеем в виду, что человек не находится внутри себя и не может взаимодействовать. 그래서 우리 신나라 선교사님이 우리 청년들을 흔들어 가지고 여름에 그 사랑부 렘넌트들 뭐 할 때 보면 자폐 이런 그 훈련에 많이 가서 해다 왔죠. И наша миссионер Шинара также водила наших ремнантов на многие обучения, особенно летние. 주위도 따라갔다가 의다 터지고 와가지고 그것도 은혜로 생각하고 다 그랬잖아요. И все, что происходило, можно сейчас уже, конечно, воспринимать как благодать. 우리에게 그런 경험을 알려준 건 굉장히 좋죠. И очень хорошо, 이게 когда мы знаем такие 다양한 вещи. 형태로 나타나기 때문에 스펙트럼이라고 그래요. И от того, что болезнь проявляется разнообразно, поэтому ее называют и спектр. 다행히 은준이는 이렇게 공격적이지 않고 부드럽고
혼자서 가끔 잘 돌아다니고 소리 가끔 지르지만 아주 양호한 엘리트 자폐예요. Но что касается Унджун, его случай как раз-таки очень хорош в том плане, что он не агрессивен, он очень положительно настроен, он может иногда громко говорить, но ведь это тоже нормально. 나의 영적 문제도 스펙트럼이에요. И на самом деле духовная проблема тоже имеет спектр. 영자 장로님네가 칠성단에 물 떠놓고 빌든거나 우리 어머니가 그 마루에다가 지향 차려놓고 맨날 애고 부르던거나 그 형태는 비슷해도 내용은 전혀 다르다고. Если в прошлом наша пресвитера Янгдям занималась поклонением в воде, моя мать и бабушка тоже поклонялись определенным предметам, это разнообразие, спектр. 그런 것에 대해서 개인적으로 예수가 그리스도시구나 이 답을 얻은 거예요. Но несмотря на это разнообразие, каждый лично приходит к этому осознанию, что оказывается Иисус есть Христос. 바꿀 수도 없고 깰 수도 없고 지울 수도 없고 그렇게 된 거. 왜? 개인적인 경험이기 때문에. Это невозможно не поменять, это невозможно не разбить, это остается со мной. Почему? Потому что это личное. 혹시 총 맞아보신 분? Кто-нибудь получал огнестрельное оружие? А я ведь был ранен ножом. 몸에 4군데 칼이 들어왔어요. В 4 местах меня прокололи ножом. 죽음이라는 것을 생각하는 자리까지 가본 거죠. То есть я дошел до этого состояния смерти. 그게 언제였냐면 부천에서 유목사님 집회하고 그때 유목사님이 나한테 뭘 부탁했냐면 이 문서 사역을 맡겼단 말이에요. Это произошло после того, как у нас была встреча по учению вместе с пастором Рюквансу, и тогда пастор Рюквансу передал мне миссию вести служение в литературе. И в эту ночь как раз-таки произошло это событие. 아니, 그러면 천사는 그동안 어디 갔대? Где же тогда были ангелы? 근데 그 일을 통해서 이 문서 사역은 생명 걸고 해야 되는 거다. И тогда через это событие я понял, что я должен полагать жизнь за это служение литературное. 그러니까 그런 경험들이 이 복음을 사랑하고 지킬 수밖에 없는 조건이 되는 거예요. И такие события происходят, и через это мы понимаем, что мы в Евангелии находимся, и это Евангелие живо. 인간적인 애정이나 욕망이나 뭐 수치나 뭐 판단이나 이런 게 있다. 너 프라블람 전혀 문제가 안 되는 거예요. И если извне возникают разные и гонения, и критика, и клевета, это не имеет никакого значения. 다락방 참 이상해요. Да, многие могут сказать, Таракван очень странная организация. Да, странная. Странная. Почему? Потому что мы не близки с ними. 자, 제가 요즘 구원의 축이라고 하는 개념인데. Есть случаи по поводу 어려워요. по поводу 여기 팽이가 있다고 쳐요. к примеру, вот ручка. 그랬더니 우리 정근실 선생님 똑똑한 소리. 목사님 팽이는 오른쪽으로만 돌아야 그러더라고. И да, дочка умная сказала, надо только в правую сторону крутить. 왼손잡이를 못 봐서 그래. 왼손으로 돌리면 왼쪽으로 돌아요. Говорит о том, что ручка крутится только вправо. Почему? Потому что она никогда не крутила ее в левой руке. 일단 돌잖아요. Но ведь мы крутим ручку. 돌리면 축이 있어요. 축이 있다고. Закручиваем, да, и там есть стержень. 축이 있기 때문에 돌면 돌수록 가운데를 통해서 구심력이 생겨요. Там есть резьба. И поэтому 더 때리면 때릴수록 축을 가지고 더 견고하게 잘 서요. можно использовать, менять и использовать. 다락방은 언약의 축을 갖고 있기 때문에 때리면 때릴수록 이상하다고 일을 할수록 유목사는 이상할수록 더 잘 돌아, 더 가운데 단단히 모여요. Есть ось у ручки, точно так же у таракпан есть эта ось основания, и как бы ни крутили, она всегда стоит на месте, укрепляется. 축과 벗어난 사람들 있잖아요. Казалось бы, одна и та же ручка, но есть 원심력이 작동해. люди, у которых ось 돌리면 돌수록 바깥으로 튕겨 나가는 원리가 작용해. ось нарушена, и в этом случае, 없어. 그냥 돌리기만 해도 그냥 툭툭 튀어서 나가. и если нарушить это, то чем дальше мы крутим, тем больше идет разрушение. 여러분이 충분히 이해할 수 있기를 바랍니다. Желаю, чтобы вы понимали 내가 сполна. 구원의 축에 가까이 있느냐,
언약 속에 점점 들어가게 돼 있어요. Если я нахожусь очень близко к оси спасения, то я буду 내가 постоянно 바깥쪽에 входить в 머무고 завет. 있잖아요. 가라 그러지 않아도 나가. 이게. И я буду в этом находиться, даже если это не будет рассыпаться, если даже это будет рассыпаться. 유 목사님이 교주냐, 뭐 우상이냐 이런 말 하잖아요. Да, многие спрашивают, кто я, кем является пастор Квансу, кто он, идол или кто он. 교주도 아니고 우상도 아니에요. Он не идол, и он не... 그런데 내 마음속에서는 교주 이상이야. Но и он не лидер. Но в моем случае, мне кажется, что он больше, чем 우상 лидер. 이상이에요. Он больше, чем лидер, он больше, чем идол. 왜 그럴까요? Почему так? 이제 신문 나오면 보세요. Посмотрите газету, она скоро выйдет. 그 미국에 간 그 최명신 목사님이 자기 간증을 썼단 말이에요. Там поделился своим свидетельством пастор из Америки, 제가 пастор 미국 가서 Кан. 물어봤잖아요. Я был в Америке и задал вопрос. 목사님 이게 150만 달러짜리 교회를 어떻게 알류한테 그냥 드립니까? Как вы можете такую дорогую церковь просто взять и предоставить Арю? 땅이 한 3,000평 정도 돼요. Это огромная церковь с огромной территорией. 이분이 숨도 안 쉬고 바로 대답해요. Он просто взял и передал это Арю. 자기는 이분도 신학 박사님이고 Он 우리가- является, 내가 알류 논문 쓸 때 내 신학 지도하는 교수님이에요. он является доктором теологии, он является как раз-таки тем человеком, который вел меня, когда я работал над докторской. 하나님이 영세전에 이 시대를 위해서 보내신 메신저 종이라는 거야. Он говорит о том, что Бог еще до создания мира уже послал в эту эпоху, на эту землю, посланника, того, кто передает послание. 그러니까 뭐 오만 가지 소리 해야 자기는 하나도 안 들린다는 거야. И поэтому, кто бы что ни говорил, я ничего не слышу лишнего. 지금 다락방에 붙어 있는 목사님들 생각이 100% 그런 생각이란 말이에요. И большинство пасторов, которые находятся в Таракпан, имеют на 100% такие же мысли. 옛날에 전쟁 나면 왕을 대신해서 막 죽잖아요. Ведь раньше, когда начиналась война, народ полагал жизнь за царя. 우리 목회자들은 그런 마음을 갖고 있는 거예요. И наши пасторы имеют такое же сердце. 그러니까 다락방 못 이깁니다. И поэтому невозможно победить Таракпан. 저 사람들이 뭣도 모르고 뭐 다락방 교단을 없앤다 그러는데 안 없애져요. Многие могут сказать, надо уничтожить деноминацию Таракпан, но она не исчезнет. 자, 중요한 거 얘기할게요. Важно. 만약 유 목사님이 오늘 돌아가셨다. К примеру, сегодня пастор Квансу умер. 다락방 해체될까요? Будет продолжать существовать Таракпан? 내가 다락방이야. Я Таракпан. 내가 다락방 총회 만들 거야. Я Таракпан. 내가 Я буду Таракпан создавать 전도훈련을 ассамблею. Я буду вести обучение в 오늘 Таракпан. 메시지가 그거예요. Сегодня послание об этом. 내 구역이 아름다움이야. Прекрасное место, в котором я 유 нахожусь. 목사님 안 계시면요. 다락방 총회에 500개가 생겨버려. Если не станет пастора Рюквансу, будет множество Таракпан, будет создаваться это, продолжать создаваться ассамблея, и будет 여러분 председатели. 그리스도를 말하고 복음을 전략적으로 증거할 수 있다는 것은 놀라운 축복입니다. Это удивительное благословение, что вы можете говорить о Христе, что вы можете передавать Евангелие конкретно. 여러분 지도에서 이스라엘 찾으려면 딱 찝을 수 있어요? Если вы можете просто взять и быстро найти Израиль на карте. 우리가 어떤 곳인데 저분들이 와서 여기 앉아 있냐고요. Где мы находимся? Ну ведь пришли к нам миссионеры из Израиля. 한국식으로 안녕 이렇게 끝나면 안 돼요. И нельзя просто по-корейски сказать «Привет». 예배 끝나면 다 와서 목사님하고 사모님하고 다 허그해 허그. После богослужения всем надо подойти и пообниматься. 허그 할 줄 모른다고 하지 말고 그냥 허그 하면 돼. Не говорите, что вы не умеете обниматься. 자, 그러면 오늘 구역의 아름다움. Итак, сегодня красота округи. 여러분 생각이 다르면 다른 대로 생각해요. 괜찮아. У вас могут быть разные мысли. Думайте по-разному. 나는 Это 이렇게 нормально. 생각한다. Я думаю так. 토요일 날 인쇄가 다 끝났어요. К примеру, 신문 인쇄가. в субботу полностью 인쇄하면 закончилась, 이걸 접쳐 가지고 이제 배송을 보내야 돼. полностью подготовилась, материал подготовился к печати. 김창희 목사님에게 카톡이 왔어. И тут вдруг пришло сообщение от 유 пастора Аким. 목사님이 파리에서 한국 오는 비행기를 기다리면서 글을 쓰셨어.
Пастор Юквансу, пока летел из Парижа, пока ожидал самолет, написал запись о газете «Всемирная евангелизация». И дали этот материал по какао-току. 공간이 있으면 싫고, Если, да, нужно, чтобы было 공간이 없으면 пространство. 다음에 실으래. И было такое сообщение, если останется местечко, то это вложить, а если нет, то в следующий раз. Но ведь уже все подготовлено к 이번에 실어야 돼, печати. 다음에 실어야 돼. Когда нужно это внести? Сейчас Сейчас или в следующий раз? Но ведь все уже завершено, все подготовлено к печати, уже идет печать. 종이 한 장을 실으려면요, 종이 4장이 들어가. Если вложить один лист, то это 4 страницы. 그럼 돈이 400만 원이 더 들어가. И туда входит уже плюс 4 миллиона вон. 그랬거나 말았거나 이건 전도자의 자존심이다. Но так или иначе, это 세계복음화 신문의 존재 чувство 이유다. благовестника, и газета будет существовать, всемирная евангелизация. И тогда пришлось все переделать. 완전 난리 났어. И было очень много переполоха. 일은 우리 직원들이 다 했지만은, 이야, 정형국 목사 대단하다. Да, и все, конечно, сказали: о, пастор Цон Хёнгук, 그럼 어떻게 супер. 되겠어요? 나는 다음 주에 유 목사님 또 갑자기 수원 임만할게 나 예배 인도하러 갈래 이럴까 봐 걱정이야. Я переживаю теперь, что теперь нас посетит пастор Юквансу. 그랬더니 비서실에서 홍콩에 와가지고 용돈 받아오라고 연락 왔어. Ну и пришло сообщение, чтобы поехать уже в Гонконг. 아니 임만회에서 주지 왜 또 홍콩까지 불러가지고 용돈 주신다 그래? Нет, и можно было бы просто дать в церкви Иммануил, но мне сказали, надо приехать в Гонконг. 우리는 잘하려고 하는 게 아니라 그냥 되어지는 대로 갑니다. Мы делаем это не для того, чтобы сделать очень хорошо, мы делаем так, как получается. Я просто иду вперед по молитве церкви Сувон Иммануил. 이게 우리가 복음 안에 있다는 가치예요. Это и есть та ценность нахождения нас в Евангелии. 자, 그러면 오늘 말씀 속에서 시편 16편 6절을 다 같이 한번 보겠어요? Давайте мы сегодня откроем Псалом 15. 내게 줄로 재어진 구역은 아름다운 곳에 있도다. Межи мои. 6절. 6 стих. Межи мои прошли по прекрасным местам, 나의 기업이 실로 아름답도다. и наследие мое приятно для меня. 그렇습니다, 여러분. Да, это так. 하나님께서 아브라함을 그 바벨탑에서 빠져나오게 해서 가나안 땅에 들어가게 하셨어요. Бог сделал так, чтобы он вышел из той земли, где ставилась Вавилонская башня, чтобы он шел в землю 조카 ханаанскую. 롯을 의지하지 않고 하나님만 바라보는 중심으로 상수리 나무에서 단을 쌓았죠. И когда он уже расстался с племянником Лотом, он стал взирать только на Бога и стал ставить жертвенники. 내 있는 곳에서 하나님의 계획을 본 거예요. То есть он видит план Божий в том месте, где он находится. 요게벳이 아론도 낳고 미리암도 낳았어요. Яховет, она ведь родила и Аарона, и Мирьям. 근데 그때 법이 바뀌어가지고 이제부터 태어난 아기는 몽땅 죽여라 이렇게. Но с этого момента был принят закон, родившихся детей мужеского пола нужно было убить. 모세를 어떻게 했어요? И как быть с Моисеем? 방주에 그 숨겨가지고 모세를 키운 것이죠. И она прячет Моисея в корзину. 내가 보면 아론이나 미리암이 벌써 우리 속칭 말로 대가리가 컸다고 엄마 말 안 들어. Да, но на тот момент и Аарон, и Мирьям были уже большие. 그러니까 모세에게 자기가 알고 있는 창세기의 모든 내용을 전달해 주기 위해서는 모세가 필요한 거예요. И нужен был Моисей для того, чтобы передать ей ему Евангелие, которое она имела. И была вера Иоховета о том, что именно Моисея будет использовать Бог. 다윗이 하나님의 계획을 보고 일천망대를 만들죠. Давид видит план Божий и ставит 1000 башен. 다윗이 일천망대를 만든 땅이 이스라엘이니까 우리 지금 이스라엘 땅에다가 일천망대를 만드는 겁니다. Давид поставил 1000 башен на израильской земле, и поэтому мы будем ставить 1000 башен в Израиле. 자, 그러면 시간이 많이 됐으므로 말씀을 정리합니다. Итак, давайте упорядочим. 자, 내 구역의 아름다움을 가지고 우리 교회는 장로님들을 많이 세웠습니다.
Мое место прекрасно, и в нашей церкви мы поставили много пресвитеров. 여러분 24시 그 집에서 사시는 겁니다. Вы живете 24 часа в своем доме. 여러분 살고 있는 지역에서 부담 느끼는 것이 아니라 응답 받으셔야 됩니다. В том месте, где вы живете, надо ощущать не беспокойство, а наслаждаться ответом. 어떻게 하면 됩니까? Каким образом? 내가 777 기도를 누리는 거예요. Через молитву, наслаждение, 7망대, 777. 7여정, 7이정표 모르더라도 주절주절 하는 거예요. 7 башен, 7 путешествий, 7 указателей. Даже если мы не знаем конкретно о них, нужно просто это говорить. 제사장들의 무리가 옵니다. И приходят и священники. 이건 우리 종교인들이에요. Это 오늘 아브라함 религиозники. 목사님도 이스라엘 사람들이 이게 종교인들이 복음을 깨닫지 못한다고 말씀하셨어요. Сегодня ведь было сказано пастором Аврааму, что в Израиле до сих пор не могут осознать Евангелие иудеи. 여러분 등잔은 뭐가 있는 곳이에요? Где находится лампочка? 불이 있잖아요. Там ведь оттуда 등잔 светит 뒤에는 свет. 깜깜해요. А за 그래서 우리 말이 светильником темно. 등잔 밑이 어둡다. И поэтому там, где нет освещения, там темно. 종교인들이 성경을 가지고 있지만 성경의 의미를 몰라. Религиозники имеют Библию, но они не понимают 두 смысла 가지 언약이 Библии. 있다 그랬잖아요. Сказано, ведь есть два завета. 옛 언약 메시아, 새 Есть 언약 그리스도. Ветхий Завет, есть Новый Завет, Мессия и Христос. 우리 장로님들이 지역에서 말씀 운동하고 내가 홀로 다락방하고 기회 되는 대로 팀사하고 있는 사이에 내 주변에 형식적인 종교인들이 복음의 기회를 얻게 된다는 거예요. Но наши пресвитеры на местах действия передают Евангелие, ведут таракпан, и в том месте, где мы находимся, наши пресвитеры, происходит это движение Евангелия личное. 우리 신문이 나올 때 저의 최고의 믿음을 발휘해 가지고 신문 25부 신청했어요. Я исповедовала свою самую начальную веру в 근데 газете. 우리 유옥순 장로님이 혼자 20부 요청했어요. И наша пресвитер Юоксун заказала 20 экземпляров лично. 했는데 이게 45부가 됐는데 이거 어떻게 해야 되냐고. 어떻게 하면 어떻게 해야 되냐 받아들이면 되지. И как быть по численности, если даже превышает? Нужно просто принимать все заказы. 이번에 All English예요. Сегодня будет английский. 그러니까 요즘 이제 나 다민족 английском. 시대니까 굉장히 중요한 전도지가 될 거예요. И это очень важный материал для проповедования. Почему? Потому что мы находимся в 개인 системе 배송을 통해서 многоэтни- 교회로 가는 것이 многонациональном. 170군데. И распространяться будет газета в 170 그 местах. 다락방 교회가 600개 정도 되는데 170군데라면 아직도 3분의 1밖에 안 가고 있다는 거잖아요. Получается, что церквей Таракпан 600, а заказы на 170. И получается, что 3/4 еще не 4,200부가 заказали. 지금 배송이 될 겁니다. Но в любом случае 4500 экземпляров будет издаваться. 이번에 한 7,000부 정도를 찍어서 선교대에 500부 주려고 해요. И я собираюсь добавить еще, чтобы раздать эти газеты на миссионерском съезде в этот раз всемирном. 창간호를 갖고 있으면 얼마나 큰 이익이 있는지 알죠? Вы понимаете, как выгодно на самом деле? 예, 미국에서 난 마블이라고 하는 만화책 1912년에 나온 거 그거 갖고 있는 사람 대박 난 거 알죠? Да, и там же есть материалы с комиксами. И это тоже очень выгодно. Почему? Потому что это очень сильно процветает еще и в Америке. 그러니까 И продается в Америке. 미신 사모님은 창간호 5개 딱 사가지고 포장해가지고 저기 수빈이 은혜 서은이 주면서 이거 네 손자 때에 팔아라 절대 열어보지 마라 그러면은 유산 준 거보다 훨씬 낫다니까. Да, и получается, если кто-то купит эти комиксы, сохранит, передаст и скажет, сохрани до конца жизни и в старости всем раздашь, это будет очень дорого. 갑자기 можно и так. 지면이 넷이 늘어나니까 이걸 또 내가 돈을 벌어와야 될 거 아니야. И получается, от того, что увеличилось число, 이게 지금 구조가 увеличились расходы, 이상한 значит, 거야. нужно и зарабатывать. 내가 편집국장이면 글을 취재해야 돼, 글을 써야 돼, 조직해야 돼, 옷을 입히려면 디자인해야지, 판매까지 내가 다 책임이니까 혼자서 한 가지 100인의 몫을 감당해야 되는 거야. И получается, я являюсь главным редактором, мне нужно создавать письмо, мне нужно создавать, редактировать все, мне нужно подбирать материалы, картину, оформление. 내가 사모님 Я ведь совершаю много дел. 사모님이 정현옥 사모님이에요. И поэтому наш самоним Цунхён ок. 그 사모님 교회에 우리 배영자 장로님이랑 김이나 조사가 거기 나가요.
И там есть наши 사모님 수련회 하는데 광고하세요. Давайте рекламу. 100만 원짜리 하세요. Давайте рекламу. 근데 저희 집사람도 밀리온. 사모니까 사모 이름으로 50만 원 깎아줄 테니까 50만 원에 이거 비밀인데. Создавайте рекламу на большие суммы. 그랬더니 자기 혼자 못하고 상의해서 알려준다더니 30분 만에 전화 와서 하겠다고. Да, и были звонки, и прибавилось заказов. 내가 지금 사모님들 지금 주머니까지 뒤져가지고 지금 신문사를 운영할 판이라니까. То есть я сейчас в таком состоянии, я начинаю трясти всех самоним и трясти их карманы. 그래도 우리 임원들이 협력해 주셔가지고 아주 잘 됐어. Но у всех все хорошо получается, потому что все работают. 뭘 얘기하고 있습니까? 여러분, 내가 살고 있는 구역이 아름다운 구역이고 그곳에서 말씀 운동이 일어나게 되면 실제로 종교인들이 돌아온다 이 말이에요. О чем идет речь? Место, в котором я нахожусь, оно Самария прекрасно. 문이 Если 열립니다. там вести движение проповедования, то и религиозники 이건 будут 재앙지대예요. присоединяться. Что такое Самария? 불치병, Самария – это 난치병, место 고질병. бедствий. Там очень много болезней, неизлечимых болезней, 엄청나게 сложных 우리나라 마약이 болезней, 많이 хронических 들어와가지고 болезней. 아주 마약 전성 시대가 됐어요. У нас эпоха сейчас, эпоха наркомании повсюду. 그러면서 바울이 꺾입니다. И Павел 흑암의 사람이 빛의 사람으로 연결되는 거예요. Павел становится тем, кто через человека тьмы происходит действие человека света. 피장 시몬의 집에서 고넬료를 만나게 되는데 로마 복음화의 문이에요. В доме кожевника Сивана происходит встреча с итальянским сотником Корнилий и открываются двери в 중직자들이 Рим. 드디어 교회를 세웠는데 안디옥 교회예요. Лидеры церкви открывают церковь, это антиохийская церковь. 여러분이 중요합니다. Это важно, 우리 중직자들이 지교회를 하잖아요. ведь наши лидеры церкви ведут поместные церкви. 여러분이 세운 교회 안디옥 교회. И вот эти вот церкви, которые ставятся повсеместно и 내가 представляют 세운 собой 그 антиохийскую 지교회 церковь. 그게 안디옥 교회예요. Это и есть антиохийская церковь. Та 뭐 церковь, 하면 которая 되느냐? поместная церковь моя, это 언양 антиохийская 누리고 церковь. 기쁨 누리면 돼요. Что там делать? Наслаждаться 그리스도 заветом, 고백하면서 자유하면 радоваться, 돼요. исповедовать Христа, находиться в этой 행복하면 свободе. Достаточно быть счастливыми в этом. 우리 복음 세천명의 축복 있잖아요. Это же благословение. Мы же имеем это благословение евангельских 달달 трех небесных 볶아가지고 얼마나 повелений. 잘하나 몰라. Да, и Инна тоже хорошо 우리 получается 아브라함 это. 목사님, 나태주 사모님 이번에 선교 대회 끝나니까 다른 건 몰라도 괜찮아. 복음 세천명만 비행기 타고 갈 때 나한테 고백하고 가면 그걸로 땡. И пастор Авраам и Наташа тоже, как только закончится миссионерский съезд, они должны будут исповедовать евангельские три небесных повеления наизусть перед пастором, и только после этого они сядут в самолет. 그거 못 외웠다 가방 숨겨놓을 거야. А если не выучить, то все, забираем и прячем багаж. 내가 우리 전사님 보고 가방 아주 큰 거로 잘 준비해 놓으라 했는데 그거 어디다 감출 거야. Я сказала уже, дал задание приготовить большой-большой чемодан, но если не выучите, чемодан будет спрятан. 여러분 복음 메시지 알아듣는 여러분 된 거를 축하합니다. Я благословляю вас, потому что вы понимаете послание Евангелия. 나는 우리 전도사님이 새벽기도 끝난 다음에 꼭 메시지를 힘들어도 꼭 올려놓더라고. Я видела, что наш Сандусаним сразу после окончания утренней молитвы, она каждый раз 나는 한 번도 안 передает 보는데 왜 그걸 올려놓나? послание. Я ни разу не смотрел, почему она все равно 신재병 장로님 출근할 отправляет. 때 그걸 메시지 듣고 Оказывается, есть пресвитеры, которые отправляются на 더구나 우리 работу и по 현준희 дороге 집사님이 저 слушают. 새신자가 그 메시지를 너무너무 잘 듣는데 И оказывается, у нас есть и новообращенные, которые очень хорошо слушают, 전달된 исправно 게 слушают 그밖에 эти 없으니까 내가 послания. 그렇게 말 여러분 자꾸 듣는다고 말하면 내가 또 말할 거야. Я говорю об этом, потому что мне это было передано. Мне скажут, что вы слушаете, я передам это 메시지를 тоже. 알아듣고 현장을 본 사람 Люди, которые понимают послание и видят места действия. 그냥 다니 몰라요. Нельзя просто ходить, потому 여러분 что мы не знаем. 슈퍼가나 이렇게 가면 요즘 이렇게 다른 말 쓰는 사람 엄청 많잖아요. Мы ведь идем в магазины, мы идем в супермаркеты и видим очень много людей. 그 사람들하고 친하게 지내요. Дружите с ними, знакомьтесь. 친하고 지낼 때 접근하면 싫어하잖아요. Знакомьтесь. 되게 애들을 데리고 다니니까 애들을 이뻐하면 그게 아주 좋은 연결고리가 돼요. Очень много детей. Если вы будете любить их детей, вы подружитесь и с мамами. 여러분, 내가 은혜 받으면 한 나라 살리게 됩니다. Если я получу благодать, то через это оживотворится целая страна. 우리 아브라함 목사님이
우크라이나에서 정문식 선교사님하고 말씀 훈련을 14년 받았어요. Наш пастор Авраам в Украине встретился с пастором Чонмунсиком и 15 лет проходил обучение. 그래서 이스라엘로 알리야하게 되면서 이스라엘에 선교사님이 생긴 거야. И через программу Алия отправился в Израиль, и теперь у нас в Израиле есть миссионер. 우리가 충분하진 않지만 우리 기도하면서 협력하는 사업을 하게 되는 거죠. У нас много недостатков, но тем не менее мы пребываем в молитве, и как можем, мы помогаем. 그래서 원래 우리 27일 날 이스라엘 미션 위드 대회 하기로 했잖아요. А 27 апреля ведь у всех, и у нас тоже должен был быть день вместе с Израилем. 근데 인나 전사님이 더 큰 일의 부름을 받아서 우리가 다음 주에 부활주일과 함께 이스라엘 미션 위드 대회를 하려고 합니다. Но у Ины есть дело выше этого дела, и поэтому день вместе с Израилем будет проходить 20-го. 한 사람이 한 나라예요. Один человек, одна страна. 여러분, 이번 신문을 보면 목사님들마다 다 그 나라 앞에 나라 위에다가 당신들이 섬기는 깃발을 다 달아놨어요. И здесь мы тоже видим в газете, рядом с фотографией пастора, каждого из пасторов, есть страна, есть флаг страны, за которой они молятся, которую они ведут. 우리 한상수 목사님 욕심이 많아고 이스라엘, 러시아, 일본 세 군 나라를 붙여놨더라고요. Да, наш пастор Хан Сангсу, у него и Израиль, и Россия, и Япония. 내가 엉뚱한 기도했다. 다른 나라는 무너지게 하시고 이스라엘만 살리게 하소서. Я молюсь нехорошие молитвы, пусть все остальные страны сокрушатся, останется только 다 Израиль. 살아야 되겠죠? Все же должны выживать 자, на самом деле. 한마디만 기억하십시오. Запомните только 내 одно. 지역은 아름다운 곳에 있다. Место, в котором я нахожусь, 하나님의 это 관심과 прекрасное 하나님의 место. 눈이 여기에 있다. Потому что здесь, 여기서 в 내가 этом месте 무엇을 할 заинтересован Бог. Бог 나는 смотрит на 복음만 это. 누리는 Что я должен делать в этом 언약만 месте? Я 누리는 наслаждаюсь Евангелием здесь, 내가 복음 наслаждаюсь 세천명으로 заветом. 축복을 드리는 것이다. Я наслаждаюсь благословением через 역사는 молитву 하나님이 하는 евангельских 겁니다. трех небесных повелений. А действие производит Бог. 말씀 받았으면 Если вы 기다리면 приняли слово, надо просто 참 축복이 ожидать. 있기를 바랍니다. Желаю, чтобы у вас было настоящее благословение. 기도하겠습니다. Помолюсь. 하나님께 감사드립니다. Бог, благодарю Тебя. 오늘 성찬식을 통해서 임마누엘을 체험하게 하신 것 감사합니다. Благодарим Тебя за то, что мы испытали сегодня Иммануила через причастие. 내가 살고 있는 구역을 하나님이 정해주시고 복음 누리게 하신 것 감사합니다. Благодарю за то, что то место, в котором я нахожусь, Ты дал мне, и 믿음의 역사가 наслаждаюсь в этом 이루어지게 месте Евангелием. 하옵소서. Пусть я буду пребывать в этой 우리 이스라엘 вере. 선교사님 부부를 축복해 주옵소서. Благослови наших супругов из 저는 Израиля. 이스라엘 현장에도 하나님 나라 응답이 그대로 나타나게 하시고 일천망대 세워지게 하옵소서. И пусть на израильской земле будет проявляться благодать Божья, как есть, и поставится 예수 тысяча 그리스도 башен. 이름으로 기도드립니다. Молюсь именем Иисуса Христа. 아멘. Аминь. 감사합니다. Спасибо. 스파시버. 발음 잘해야 돼. 욕하는 줄 알아. 연습 시작. 스파시버 오케이. 찬성합니다. 일어나라 일어나라 렘넌트야 이스라 아브라함 올라와야 돼. 이제 축복 기도해 줘야 돼. 지유 서밋 사명식 성인식